Всем привет! В субботу на море находимся, да? С Доминикой. 8 июля. Да, смотрим состояние моря и пляжа на городском центральном пляже. Сейчас у нас 12 часов. Да. Людей много. Температура воздуха 34 градуса Цельсия, температура воды плюс 24 градуса Цельсия. Многолюдно, да, в Анапе? Да, ну вот. Водичка более-менее чистая, да? Водорослей не видно. Да, вот находимся. Вот центральный пляж.